А вы знали, что 90% людей совершают эту ужасную ошибку при продаже своей квартиры, и из-за нее квартиры зависают на месяцы? Что же это? Это детали, которые создают первое впечатление. Цена и ремонт, конечно же, важны, но покупатель обращает внимание в первую очередь на декор, оснащение квартиры, свет. И если квартира вызывает дискомфорт, сделки не будет. Как этого избежать? Сделайте квартиру нейтральной, светлой и уютной. Уберите лишние вещи, добавьте освещение и наведите чистоту и порядок. А если хочешь узнать, какие еще детали влияют на решение покупателя, забирай статью с рекомендациями в моем телеграм-канале. Ссылка в шапке профиля.